Всем привет, смотрите, это прошлый мой аккаунт. Сегодня я показываю новый скрипт. Этот скрипт, он сбеги от цунами ради мозгов. И смотрите, вот этот скрипт, он брейнрота, к сожалению, никаких не призывает. Но есть вот эта штука, ты включаешь God Money, и вот эту кнопку. И смотри, что происходит. Ты можешь спокойно проходить, например, красть любого брейнрота. Ух, блин, крыса убежал с брейнротиком. Можешь спокойно красть брейнрот, потому что ты вот так вот тут ходишь. Но ты, к сожалению... Подождите-ка. Мне показалось ли тут что-то было? Ладно, ничего не было. Так, сейчас погнали. Смотрите, ребят, это работает. Это вы можете спокойно ходить и спрятаться вот туда, когда сюда обидет. Вот сейчас идем. Вот сюда сколько ты даешь? А, это чел какой-то. И мы резко проверяем. Ну, я не знаю, это какая зона? Секрет. Это не вовремя цунами пришло. Ой-ой-ой-ой-ой. К сожалению, мы не бессмертны. Но чит есть, который есть, появляется дырка. Вы можете пройти. Ой, я зачем-то. И, короче, один скрипт делает то вот так, смотрите. То есть вот этот блок мы открываем, например, думаем, что он крутой. Открываем его. У остальных тут стена, а тут у нас нету стены. Это мы, конечно же, потом продадим. Но смотрите, ребят, смотри. Вот сейчас я подниму любой брейнрот. Например, я беру его и прячу сюда. И потом беру еще один такой. И смотрите, еще в чем прикол, что я могу взять еще и этот. То есть, а есть еще один чит. Вот этот сейчас покажу. Вот этот скрипт, который я включил, он, короче, делает так, чтобы ты мог спокойно ходить, то есть брать гораздо больше брейнротов, чем 2. И еще тут есть вот это бесплатный VIP. Ты нажимаешь его, и у нас будет бесплатный VIP. Но как мы включили уже другой чит, который тут больше вот так вот спокойно нет, поэтому VIP, собственно, и нету, не будет. И сейчас я продам этих брейнротов ненужных. Надо обмен красным и... Не-не-не. Что я делал? Так, просто нажимаем тыкаем продать. Это возвращаем. Это обратно ставим. И потом убираем. И продаем. И обратно возвращаем. Короче, вот. И вы можете спокойно дойти до конца, если там вышла секретка, пока остальные будут с трудом добираться. Вы просто ищите, включите скрипт, и все спокойно пробираете. Никто даже вас не видит, потому что вы где правильно за стеночкой. Но, ребят, к этому скрипту, к сожалению, нужен, конечно же, что? Правильно, ключ. Без ключа этот скрипт абсолютно недоступен. Мы можем так спрятаться. Это небесная зона, кстати. Вам небесная зона все открыта, вы можете спокойно зайти внутрь. Пока остальные там что-то делают, вы можете спокойно зайти внутрь. И еще благодаря одной фишке вы можете взять гораздо больше брейнротов, чем 2. Ну, миллионы брейнротов. Давайте я вам протестирую. Например, я беру этого. Беру вот этого. Потом беру вот... Но, к сожалению, вас иногда вы не успеваете прийти вовремя. И, конечно же, мне просто пофиг, я иду. Вот, видите, спокойно хожу. И мне ничего не будет за это. Просто хожу спокойно. И там появился крутой брейнрот. Пока остальные будут как-то упасаться, я спокойно могу просто, может быть, просто забрать брейнрот. Сколько он дает? Ладно, пойдет сестричке подарю. Вот не успел. Вот я пропал, все. И остальных людей тут стенка. И они абсолютно нас не видят. То есть, если, например, у вас крутой брейнрот, вы можете зайти в эту стеночку, и, получается, никто даже не увидит, что у вас что-то было.
То есть, и они, например, они увидят, что вы его забрали, но потом вы куда-то пропали, и у вас крутой брейнрот. Они такие, ой, блин, все, я просрал брейнротика. Это я вам показывал для метода, поэтому мы делаем опять свои красные способы, чтобы продать этот брейнротик. Ну, то есть, продаем этот брейнрот. То есть, продаем этот брейнрот таким вот образом. Потом берем этот Сагура и тоже нажимаем продать. И потом тут берем и ставим. Я, походу, случайно не того брейнрота, походу, продал. А нет, он тут. Изумрудный какой-то непонятный спенш. И как он дает, ну, гораздо давайте продадим таких ботских брейнротов, которые дают очень мало. Например, этого Барбара Потопима. Ну, как мы не знаем, куда его деть, мы просто нажимаем обмен с этим Сагуром. Ну, потому что этого Сагура никто не любит немножко. Так, все, обратно возвращаем. Сколько ты даешь? Ладно, нормально, нормально. Главное, чтобы они давали сексиллионы такие. Если они дают миллион, все, до свидания. Если миллиард, тогда все, до свидания. Так, продать. Ну, надо базу вообще-то немножко тоже ощущать. Даже если у вас куча этажей, тоже надо ощущать базу. Ну, остальные нормальные. Но ты, к сожалению, Сагур даешь миллиард всего лишь. Так все можно спокойно идти, просто спрятаться за стенку. У остальных людей они просто вас не видят, то есть они не заберут брейнрот. Ни капельки не смогут они забрать брейнрот, потому что брейнрот, правильно, у кого у вас? И они даже не смогут вас найти, потому что вы под стенку залежите. Тут есть многие штуки, например, брейнрот нажмете, тут фарм, и выбираете любой брейнрот, например, как... Ну, выбираете секрет и включайте. И потом у вас с вами что-то будет, я не помню что. Можете спокойно ходить. Вот я хожу реально спокойно. И смотрите, что он делает. Он подходит, нас цепляет. И если мы захотим, мы можем, значит, этот лазик и обратно отключить эту функцию. И смотрите. Он сам взял только что лаки-блок, который, собственно говоря, мне был не нужен. Видели? Это называется фарм брейнрот, то есть он сам возьмет брейнрот, типа. Небесный брейнрот тут есть или нет, я не знаю. Так, это Сагур какой-то. Так, это там небесная, это секретка. Тут уже секрет сколько? Ой, блин, фигня полная. Но мы можем... Ой, надо глазик назвать, оказывается, я забыла. Так, давайте еще это нажмем и тыкаем кнопочку. И они... Вот черт... Вот, смотрите, что он делает. Это... Подожди. Я не говорю... я случайно нажал другие кнопки. Из-за этого берутся очень ботские брейнроты. Бери только секреты, бро. Этих продай как-то. Ну как, мне вообще пофигу. Я иду дальше. И смотрите, что он делает. Он делает полную магию для меня. Я пытаюсь идти, смотрите. То иду сейчас, цунами не будет, смотрите. Он меня сам перемещает вот сюда, к этому челу. И берет, смотрите, я беру этого мяульчика и оставляю его себе. Потому что мой чит может делать так, чтобы я забрал ротика этого. Просто он ждет, пока закончится, и то есть, когда просто не будет цунами, небесного брейнрота, кстати, я жду. Некоторых я их вообще не вижу, они меня не видят. Ну, они такие думают, что происходит, где этот чел. А я что исчез? Они ждут небесного ротика. И смотрите, он не может вообще пробраться. Вообще не может зайти внутрь, потому что он увидел, что я пробрался как-то внутрь. Но он не видел, то есть я как-то пробрался внутрь, то есть они нас не видят внутри этой стенки. Вы можете... Ой-ё! Ребята, мы можете умереть. Будьте осторожны. Пока он нас перемешает к этой секретке, мы будем ждать. Но если этот чел нам мешает, мы просто отключаем фарму и просто бежим. Брейнрот неплох, поэтому мы должны его взять. И уже кто-то его взял, видно это видно. Поэтому мы должны как-то ударить этого чела, чтобы он не трогал нашего брейнротика. Смотрите, он краёт, он бежит. Бежит. Стой, крыса. Надеюсь, его молния сбьет. Подожди, мне показалось, или он тоже под стенку зашел? Нет, подождите, не дайте ему куда-то пройти.
Да блин, крыса! Он забрал брейнротика, я не успел взять. Блин, зачем я это вообще брейнротика принес? Только себе настроение испортил, поэтому надо... Успокойся, Тимер. Это необычно, что это значит, ребят? Ну, это значит, наверное... Тимпер, успокойся. Ну, понятно, куда его девать. Так, ой, нажимаем, где этот глазик, а вот он. И мы опять что делаем? Мы отключили такую... то есть нам нужно нажать, чтобы вот тут еще куда-то балабу. И вот это. И если сравнить тот чит, который... Сколько? Я джекпот словил! Смотри, я поймал какую-то свинью. Думаю, она мало дает, а смотри, она дает больше всех сиксиллионов. Простая свинья. Алло, простая свинья. Я джекпот словил. Потом будака балабу вот этого тоже продаем, чтобы еще делать. И поэтому вообще ничего. Ой, я случайно классик даже, поэтому продаем будака балабу. И с вами был я, Архив Про, и всем пока-пока. Скрипт, конечно же, у меня в телеграм-канале, Дельта тоже. И как получить скрипт и его инструкция тоже будет все в телеграме. И сам этот скрипт тоже в моем телеграме. А ссылка на мой телеграм будет в комментариях под этим видео. Всем пока-пока.